Всем привет! Мы находимся с вами в игре Зомби-ферма. Мы продолжаем квестовую линию «Унесенные ветром», задание поиски. Я специально последнее не делала. Сейчас я его... Все, мы получили подарок. И давайте посмотрим, какое будет следующее задание. Следующее задание очень даже простенькое. Надо просто все поотдавать. Даниэла называется «Отдать, отдать, отдать». Готово. Следующее задание у нас идет. Ой-ой-ой, сделать так, чтобы мини-торнадо исчезла. Положить все инструкции на склад и... Ух ты! И посадить бамбука. Всего ничего. Всем спасибо за просмотр. До свидания.